На обратном пути. Вот, смотри, плиты. Вот такие плиты в реке, это очень редко. Почему здесь? Вот то, что надо делать, ничего не опять же. Да, что? Где ты, кто? Тот, кто на кирсайте стоит, Антон. Ну, 100 лет уже. Полы? Не, по эти сам, по дырочке. Надо сказать, что сейчас июль 21 года, и мы идем, уже возвращаемся назад с такого интересного хайка, который называется хайк к истокам Новороссийска. Вот. Вот так наша река выглядит в своих верховьях, но до истока мы так и не дошли. Поздно вышли, а туда еще, наверное, не знаю, несколько часов, наверное, надо идти. Вот. Вот нашлись такие уникальные природные места. Принимают участие Клюква и Антон. Урожаем твердях, чем бы таким отпеть тебя, ястреба ворона голубя.
откуда пришел, ай да искупаемся голышом. Ведь своему отражению в воде, преображаясь в ее ноготе, верь отражению в воде своему, вода до сих пор не лгала никому. Слышишь, как, сбросив кавычек гранит, каждая клеточка тела дрожит, брызги повсюду летят, как салют. Это они эту песню поют, брызги повсюду, как искры летят, летят, озаряя заладом лад. Поднялся лес, елок и верхушки коснулись небес. Шутка ли к небу иголки тянуть? Да в чем же еще выражается путь? Шутка ли камень корнями крошить? Но можно назвать это словом жить. Тот, кто душой своей не пренебрег, выдержал шаг и прыжок превозмог, то легкость надежды освоил нутром, тому и надгробие будет крылом. Кто легкими песню надежды узрел, тот пусть и достанет из ножен мел. И вскоре младенец, отец, дух и мать родится, да как пойдет рисовать, и раскрепощенный рисунка чекой, асфальт запоет под его рукой, и раскрепощенный рисунком гранит отпустит того, кто под ним лежит. Ну давай, вставай, Настенька, вон из пекла каравай. Скатерть, как в сказке, убранству верна, ждет, как ждет мужа с войны жена. Скатерть, убранству верна, как во сне, в том самом сне, где ты пляшешь в огне. А то Егора с собой приводи, если все в сборе, то хору цвести, хороводу кружить. Что ж, возвращаемся к слову жить, хором цвести, да кружить хоровод, и пусть не закончится твой полет. Ветер, как парус, надует грудь, ты песенку только свою не забудь. Пусть солнечный зайчик целует тетрадь, как ножки младенца целует мать. Пусть правду тебе говорит вода, всю правду отныне и навсегда. Пусть правду тебе говорит вода, всю правду отныне и навсегда.